Вот кит, кашалот на берегу Вислы. Как он сюда попал, никто не знает. Вот специалисты тут работают, медики. اینجا کیت ها منم ما تو کیت تماشا کردیم ها به تو کیت Да, вот. Кашалот. Маленький, не самый большой. На берегу Вислы. Варшава. Это Варшава. Вот. Нас не пускают близко, поэтому издалека снимаем. Ну, хвост. Там. Ну, короче.